Всем привет! Сегодня ролик хочу сделать на такую философскую тему, но поскольку она относится к лицу, от которого зависит жизнь и судьба нашего государства, пожалуй, каждого из нас, тут у меня, знаете, вот вопрос философский, риторический, но тем не менее. Зачем Путин врет? Зачем глава моей страны, моего государства врет по каким-то мелким, нелепым поводам, там, где эта ложь вообще ничего не значит, и можно вполне обойтись без нее, но он это делает. А когда это все вот становится известно, то я говорю, вроде, большой, по статусу, по должности, солидный человек, а выглядит как детский сад какой-то. Вот зачем Путин врет? Вот, понимаете, он же как гэбист, да, а гэбистов-то не бывает бывших. Вот у него, наверное, если не любимый самый, то один из любимейших фильмов художественных, наверное, «17 мгновений весны». Фильм легенда, опять же, фетиш именно наших органов госбезопасности. И вот как поклонник, я думаю, что вот этого фильма и, наверное, вообще творчество Юлиана Семенова, Путин же должен, наверное, тоже знать, помнить такую, знаете, преисполненную глубоким смыслом философскую мысль, фразу того же самого Семенова, что маленькая ложь рождает большое недоверие. Вот из таких вот кусочков, пазликов складывается картина в целом. И как я повторюсь, нам после этого воспринимать лидера нашей страны, который врет по каким-то мелким нелепым поводам. Ладно, к сути, да. Перед Новым годом Путин встречался, как это у нас называется, капитаны отечественного российского бизнеса. Это самые такие крупные предприниматели, бизнесмены. Раньше их называли олигархами, сейчас их от власти, от принятия решений отодвинули. Просто, знаете, такие толстосумы, барыги, владельцы заводов, газет, пароходов. Путин обычно с ними встречается в каком-то там первом корпусе Кремля. Я вот, честно говоря, не очень разбираюсь в кремлевской географии, в топонимике. Тем не менее, он встречается в первом корпусе Кремля. А в этот раз он встретился в непосредственно самых главных каких-то, самых помпезных, самых пафосных, самых-самых, что ни на есть, важных кремлевских залах. И вот послушайте, как сие события преподнесли нам на Первом канале, когда делали сюжет, встреча Путина с капитанами, с акулами, с главнейшими российскими предпринимателями, бизнесменами. В этот раз Александровский зал Кремлевского дворца был выбран, по словам главы государства, не случайно. Мы с вами традиционно перед Новым годом собираемся. На этот раз в таких красивых интерьерах, я бы сказал, таких царских по-настоящему. И правильно, потому что для вас мы хотели создать хорошую, благоприятную и в то же время такую атмосферу, которая бы нацеливала нас на хороший совместный результат в нашей работе. С чем тут спорить, да? Все правильно, и пафос даже оправдан. Такие люди, большие люди, вопросы обсуждаются важные, да? Как к ним со всем уважением не отнестись, как бы им так не подольстить даже в какой-то степени, что подчеркнуть торжество момента, подчеркнуть статусность встречи, их личный статус, как к ним относятся в Кремле, в правительстве, да сам президент, как их воспринимает и даже на какие знаки внимания такие внешние готов идти, чтобы все соответствовало их высоким должностям, их высоким регалиям, их громадным состояниям, чтобы люди почувствовали, что они действительно капитаны нашего бизнеса. Логично. Чего я так подробно рассказываю? Да, Путин обосновал, да, собственно, вы такие охрененные, мероприятие охрененное, все, охрененное, как же нам, где же еще собираться, как не в царских залах, где с золотом все блестит, где просто все сияет, где все подчеркивает и торжество, торжественность момента, и где соответствует вся обстановка окружающая, каждой личности, присутствующей в этом зале, и, собственно, мероприятию как таковому в целом. Все оправдано. Молодец, Владимир Владимирович, принимается. И так бы, наверное, и пошло дальше. И поехало незамеченным мною. Но на беду, а может быть на радость, напишите, как вы это оцениваете. Я же смотрю не только Первый канал. Есть такая
шедеврюга Москва, Кремль, Путин, да? И вот послушайте, вот сразу говорю, там очень плохой звук, ну потому что они же не на камеру работают, тем более внутренний такой разговор, поэтому вслушивайтесь в слова. Но журналист Зарубин молодец, позаботился о плохом звуке, вернее как, чтобы исправить косяки плохого звука, и поэтому там еще есть подстрочник, расшифровывающий, что там спрашивал Путин, что ему отвечал Песков. Короче, если не расслышите, то прочитайте, как происходил диалог главы государства с его пресс-секретарем на тему того, почему они, как с удивлением вспомнил или понял Путин для себя, встречаются здесь, в торжественных золотых залах, а не в каком-то там первом корпусе Кремля. В Кремле на этой неделе было множество мероприятий, и все вплотную друг к другу. Вот, на очередное направляется Путин, идет мимо накрытых для других столов. И на ходу вспоминают, что вообще-то встреча с капитанами крупного бизнеса обычно проходит не в этих залах, а в первом корпусе Кремля. На том заседании по выполнению национальных проектов. Вот, если кто не расслышал и не разобрал, что там написано, я зачитаю. Итак, мы же обычно там проводили мероприятие, а ему Песков. А там же у нас столы, мы не успели переставить. Две фразы. Одна фраза – это вопрос от Путина. Вторая фраза – ответ от Пескова. Путин, мы же там проводили, а мы там же столы, мы же не успели переставить. Как все банально, как все неинтересно, как все прозаично. Как? Вот тут капитаны бизнеса, основные олигархи, миллиардеры, триллиардеры, блин. А там всего лишь какие-то столы не успели переставить. Вообще непорядок. А расслабился протокол путинский. То ли разжирели на харчах кремлевских. Ну а как? Не успели столы переставить? Вы что, ребята, а? У Путина тут, можно сказать, мероприятие важнейшее, принципиальнейшее, под угрозой срыва. Ну ладно, если даже не под угрозой срыва, и ладно, есть место, закуток в Позолоте, где можно так заменить локацию и провести это мероприятие, а в следующем году что, вот опять вот в золото, да, вот это все, а вдруг поцарапают, а вдруг кто-нибудь завиток отломает, утащит на память, да вы что, а? Ну вот это что ж, теперь вот они сейчас привыкнут, и потом их опять вот сюда, да? Ну, потому что вот сейчас им вот напели вот этой осанны о том, что все ради вас, вы достойны этих интерьеров, интерьеры специально для вас вот подобраны, потому что хоть как-нибудь, чтобы соответствовали вашему величию, да? Его величеству и их величию. Вот они привыкнут, они теперь будут думать, что ну все так и полагается, их теперь всегда будут в этом золоте собирать. А в следующем году им скажут опять, так, мы, ну им не скажут, ну просто если столы успеют переставить, то скажешь, нет, ребята, давайте опять же в первый корпус Кремля. Как так, а? Это что за неуважение к олигархам, ну, к капитанам бизнеса, а? Они же все, они же своим местом локации, достойным их, будут считать вот теперь вот этот золотой зал. Как им можно будет возвращаться в какой-то быдлячий, колхозный, некрасивый первый корпус Кремля? Вообще, Путину придется что-нибудь опять новое придумывать, а? Забыли столы переставить. Ну цирк же, а цирк. Зато он какую бодягу из всего этого развел. А там теорию, да, вот. Ой, чтобы люди соответствовали залу, а зал хоть как-то мог попытаться соответствовать величию собравшихся в нем людей. Столы переставить забыли? Нет, не успели. Об эту лодку быта, да, вот прозаическую до нельзя разбивается весь пафос, все понты, вся вот эта лечь, что да мы, да ради вас. Лучшие залы Кремля вот специально запланировали, чтобы подчеркнуть ваш статус. Конечно же, только все ради этого. Слушайте, ну это разве не цирк? Я говорю, лести нагнал, прям подмаслил, прям каждому, наверное, стало из олигархов в глубине души очень приятно, что, ну, действительно, мы такие люди. Я думаю, что они даже вот и не сомневались, когда им Путин сказал, что ради вас, да мы чуть ли не в алмазном фонде там, или в грановитой палате можем вообще собраться, ну, с такими людьми вообще не грех. Какой там, все, первый корпус это прошлое. Его забыть и растереть, мы доросли до, там, Александровских залов. Вот это торжественное, помпезное, золотое, сияющее нечто. Все, врата в рай. Мы на уровне. Мы там, где должны быть. И думали, наверное, они.
упиваясь подчеркиванием своего статуса, своего положения. Все, столы, бляха-муха, не переставили. Владимир Владимирович, зачем вы им тогда соврали, что вот мы специально, мы для вас вот подготовили лучшие хоромы, а? Ну вы же соврали. Во-первых, вы сами для себя недавно узнали, что будет, не в первом корпусе, где вы привыкли там, и вспомнили о том, что вы привыкли там, а будет здесь. Тут вас как бы перемкнуло, да, а что здесь-то, что, почему. И вы за там недолгое время до начала этой встречи узнали, что вся причина того, что это будет здесь, а не там, где вы привыкли, просто потому, что там, где вы привыкли, не переставили какие-то столы как-то по-другому. И Путин родил новую легенду о том, что пацаны, респект и уважуха. Это вот все чисто ради вас, чтобы почет, уважение с кисточкой. Почувствуйте себя людьми. Видите, президент идет навстречу, подчеркивая, как он относится к капитанам, главным бизнесменам страны. Да никак он не относится. Столы не переставили. А переставили бы столы, успели бы, как миленькие бы сидели в этом самом первом корпусе Кремля. Ну, я думаю, что там просто, тоже все на уровне. Просто думаю, что обстановочка поскромнее. И тогда бы Путин, знаете, им бы двигал телегу на тему того, что вот мы собрались в привычной рабочей обстановке. Чтобы нас ничего не отвлекало, ни вот эти позументы, ни позолота, ни вот эта вот вся вот лепнина, пилястры, я не знаю, как это все называется. Вот чтобы вся вот эта помпезная царская, как он говорит, красота, весь этот блеск не отвлекало ваше внимание от нашего действительно серьезного разговора о судьбах страны, о том, как мы экономику будем поднимать и развивать. Сосредоточились на работе, Кремль потом, Кремль подождет. Я говорю, смысла в этом ролике как такового, никакого, ничего тут важного. Просто вот, знаете, вот, опять же, поведенческая модель, комедия ситуаций. Да, вот. Нелепо и смешно, просто фигуры такого масштаба. И такая лажа. Да еще и как его спалили на этой лаже те, кто должен его расхваливать и прикрывать тылы. Вообще картинка вот сложилась до нельзя, до идиотизма. В общем, вот так вот. Напишите, что думаете по этому поводу в комментариях. Как вам вот такие ярчайшие примеры того, что Владимир Владимирович лукавит как минимум, а то и просто нагло врет, зная, что он врет, потому что ему доложили, что вся соль ситуации в том, что столы просто не переставили, а он такую бодягу развел и легенду придумал, что все ради вас, все ради вас. Так изначально и задумывалось якобы. Не задумывалось. Врет. Если Путин врет в таких мелочах, почему бы нам, народу, не допустить, что он врет и в других ситуациях, в других каких-то поступках, оценках, в своих словах, в выражении мнения? Почему нет? Если он врет вот сейчас, здесь, по этому поводу, он что, в остальных всех ситуациях правду говорит, да? Нам надо в этом верить. Потому что если мы в это верить не будем, то а как нам еще жить, да? Страна рухнет. Если население перестанет верить, то что Путин непогрешимый и говорит всегда правду людям. Я думаю, что все рухнет. Все держится на вере людей в Путина, что он честный, принципиальный и никогда свое слово не нарушает. Вот сказал, что пока он будет президентом, то не будет повышен пенсионный возраст. И не повысил его. То, что сейчас вот пенсионный возраст повышен, так это не тот Путин, это другой Путин. Вот, я не знаю, двойник, тройник. Я не знаю, тот Путин, который обещал не повышать, он и не повысил. Вот. А все остальное это мелочи, все. Даже не смейте сомневаться и глупости какие-то думать. Нет, все, Путин не врет. Страна в это должна верить. Потому что если страна в это перестанет верить, все, мир рухнет. Ладно, все, не буду бодягу разводить. Лайки, комментарии, репосты, за все спасибо. Спасибо за внимание. Подписка на мой канал, колокольчик оповещатель, потому что обещаю, что продолжу вас роликами подобными радовать, забавными.